Всем привет! Сегодня сериал «Пять пальцев», 2012 год, режиссер Чве Йон Хун, в главных ролях Че Си Ра, Чи Чан Ук, Чу Джи Хун. Смотрела я сериал давно, пришлось пересматривать. Итак, сюжет. Состоятельная семья, муж владелец компании по производству музыкальных инструментов «Пусон», мать мужа, жена и сын лет 12. Занимается игрой на фортепиано, но как-то не очень успешно. А в это время где-то в захолустье на острове прозябает мальчик лет 14 с бабкой, вечно голодный. Однажды ночью в грозу бабку сбивает машина, и за мальчиком приезжает отец, тот самый владелец Пусона, и забирает его в свою семью. Младший сын и жена не в восторге от нового родственника, но вдруг выясняется, что у старшего абсолютный слух, и отец принимает решение обучать старшего игре на фортепиано и выдвигает условие, что лучшему достанется компания. Поначалу кажется, что жена добрая женщина, но, как сказала мать мужа, есть две вещи, которые жена не простит мужу: ребенка от другой женщины и мужа, который привел в дом этого ребенка. И она оказалась права. Незадолго до очередного конкурса по вине младшего разбился аквариум, и пострадала левая рука младшего. И старший, чтобы мотивировать младшего, всячески раззадоривал младшего брата, и они заключили пари. Если выиграет старший, то младший будет называть его Хёном, старший брат. Если младший, то старший уберется туда, откуда приехал. Младший нечестно выиграл конкурс, но отец вывел его на чистую воду, сказав при этом, что теперь у него только один сын, старший. В фильме много классической фортепианной музыки, которой многие относятся как к чему-то скучному, но когда она выступает саундтреком к фильму, чувствуешь мощь и силу, и что это музыка на века. И, как всегда, авторы погрузились в мир производства музыкальных инструментов сознанием дела. Во всяком случае, у меня, как у зрителя, возникает такое ощущение. По вине бабки в доме случился пожар. Был день рождения старшего, по-моему. В тот же вечер муж с женой повздорили из-за завещания. Она оттолкнула его, он упал и ударился. Но жена не оказала ему помощь. Муж погиб, дом сгорел. По ошибке она спасла старшего вместо младшего, у которого пострадали пальцы, и он впоследствии занялся композиторством. Но он не мог простить матери, что она спасла из огня не родного сына, а приемного. В некотором роде история Моцарта и Сальери. Старший был талантлив от рождения, все давалось ему легко, а младший брал техникой, изнуряя себя игрой на инструменте. Есть любовный треугольник. Младший был агрессором, а старший вечно извинялся за свою гениальность. В истории Моцарта и Сальери есть какая-то несправедливость, на мой взгляд. Тот, кто в шкуре Сальери, злобный неудачник, который недоумевает. Я столько тружусь, и мой труд не вознагражден по заслугам. А гению Моцарта легко быть великодушным и снисходительным. Чи Джан Ук был очень убедителен в роли мстительного злобного братца, а Чу Джи Хун в роли старшего был лиричным, добрым, любящим гением. Как научиться радоваться чужим успехам, мне кажется, это невозможно. Себя-то все равно любишь больше, чем других. Мама с родным сыночком строили бесконечные козни старшему. Но в финале выяснилось, что это ее родной сын, не мужа, а ее. Она уехала на остров, где все детство провел ее сыночек, где ему было холодно и голодно. Как она могла не узнать своего сына? Как она могла ненавидеть его всем сердцем? Она не могла простить себе этого. «А еще я боюсь, что он простит меня», — говорит она младшему. «Меня поразила трансформация. Главная героиня из стальной, ухоженной леди превратилась намеренно в скорбящую, подвергшую себя лишениям физическим и нравственным. Она как будто хотела искупить свою вину и не верила, что это возможно. Мачеха главной героини, разговаривая со старшим сыном, говорит ему: «Возвращайся домой, времени нет. Пока мама не потеряла зрение, пусть она запомнит твое лицо». Действительно, время летит, и его все меньше и меньше, особенно когда подходишь к финалу. Так неужели те временные крохи, что остались, нужно тратить на злобу и ненависть? Мать пытается изо всех сил спрятать свою вину за нарочитой грубостью. Сын, перед тем, как уехать в Германию учиться, приезжает к ней на остров. Они холодно разговаривают, попрощались. И когда он уехал, она вдруг, как будто понимая, что больше его не увидит никогда, бежит за ним, теряя башмаки, и кричит: «Прости меня! Я буду ждать тебя!» И ощущение неминуемой трагедии заполняет сердце. Она падает с обрыва. Я опять ревела. Жаль, что моя мама не дожила до корейских сериалов. Она
веселые латиноамериканские смотрела, любила индийское кино. Корейские бы наверняка ей понравились тоже. Очень горький финал. Два сводных брата не могут договориться. Где уж тут договориться чужим людям, а тем более странным. Зависть к более успешному человеку и, как следствие, ненависть порождают зло и насилие. Доброты мало и, по-видимому, на всех не хватает. Как научиться ее размножать, и тогда, может быть, мир станет лучше? На сегодня все. Всем мира и добра. Сегодня мы все должны уснуть, а завтра обязательно проснуться, чтобы встретить новый день. Всем пока.